7 ноября в 19.47 на пункт связи пожарной части в городе Лозовая поступило сообщение о загорании в квартире по адресу микрорайон 2, дом 17, квартира 31. По сигналу тревоги к месту пожара было отправлено отделение на пожарном автомобиле. Информация подтвердилась и к моменту прибытия площадь пожара составила 3 квадратных метра. Сильное задымление в квартире было. Работники пожарной охраны используя аппараты защиты органов дыхания, в течение 10 минут произвели тушение пожара. На момент загорания в квартире находились дети 2008 и 2010 года рождения. И благодаря там быстрым ну, скажем так, действиям взрослых, которые увидели это загорание, этих деток вовремя вынесли. И до прибытия пожарного подразделения, они уже находились на открытом воздухе и опасные факторы пожара им не угрожали. Однако какое-то отравление детки получили, было вызвана скорая медицинская помощь, работники которой приняли решение госпитализировать детей. Но на сегодняшний день их состояние удовлетворительно, жизни детей ничто не угрожает. но ну, а на момент пожара конечно действия взрослых, которые находились рядом, позволило детей спасти. Детки уже спрятались под стол, надышались продуктов горения, мы ну и получили какой-то степени отравление определенное. Молодой человек, который оказал помощь, и там принимал активное участие в оказании помощи детей, а конкретно в спасении доля Владимир Иванович, житель же этого же дома, соседней квартиры. По причине пожара на данном объекте предварительно можно Делать заключение, что пожар произошел от детской шалости с огнем одного из ребенков мальчика хозяев. Они были оставлены, они продолжительное время. Со слов хозяина, значит, мать оставила их ну, на 10-15 минут, может, максимум. Она была в соседнем подъезде, зачем-то ходила. Квартиру даже не закрывала. Пребывая в той квартире или на улице, она определила запах дыма, вроде бы, тем более что горело. В той кімнаті, окна, кори виходять на фасад, я не була. Не варто говорити про безвідповідальність батьків, тому що деякі життєві моменти день у день повторюються без будь-яких наслідків. Але все ж таки завжди слід бути уважними і намагатися прораховувати кожен крок, щоб навіть на короткий час залишені діти перебували у повній безпеці, в тому числі і від своїх небезпечних пустощів. Не залишайте дітей без нагляду. Наслідки можуть бути фатальными.